На слуху на слуху, програма на слуху в ефірі. Я Ольга Ксьон вітаю вас і запрошую до розмови. Сьогодні у нас велика радість. До нас завітав наш колега, журналіст і ведучий телекомпанії Ера, який у вересні пішов добровольцем в українське військо. Олександр Золодько, Здравствуй, Саша. Привіт Ольга. А Саша, солдат 28-ї бригади. І також разом із Сашою прийшла сьогодні Лора Юшкевич, волонтер, яка е, забезпечує, яка допомагає забезпечувати 28-ю бригаду. Здравствуй, Лоро. Вітаю. Саша. Ти з Бейджем, на якому написано журналіст? Це твоя посада, чи це твій позивний? Ну позывной, наверное, неправильно все-таки будет сказать. Мы когда призывались с киевлянами, ну, все, понятно, рассказывали, кто откуда родом, кто чем занимался. А после этого нас разлучили. Я с ребятами Западной Украины проходил учебку, а после того попал обратно к киевлянам в часть. И оказалось, что они меня называют журналистом, чтобы объяснить, ну, кто такой был. Вот поэтому я решил не выпендриваться, вышел себе этот значок, вот, ну, и хожу теперь журналистом. Саша, 28 бригада под Донецком. Скажи, но что бы тебе, возможно, хотелось сейчас сказать, донести, чи про обеспечение, там, сброю, речами, одеждой, харчам. Вот что сейчас наиболее главное хочется сказать, ты впервые у нас на эфире после того, как пошел добровольцем. Мне кажется, нужны хорошие солдаты. Я очень переживал, когда шел в армию, потому что на срочной службе я не был, что мне не хватит каких-то навыков, знаний, умений. Оказалось, что все это глупости. Сегодня в армии не хватает менеджеров, организаторов, людей, которые э, просто могут читать в интернете разбираться в каких-то вопросах, связанных там, со снаряжением, медициной и так далее. И сегодня очень многие а, там, сложные моменты, связанные с солдатами, а, все, ну, значительная часть этих проблем а, из-за самих солдат. Неумение организовать собственный быт, неумение а, следить за своими вещами, неумение там, приготовить еду, которую прислала Родина и так далее. Вот Лора, наверное, знает лучше по тому количеству вещей, медицины, снаряжения, которое просто теряется, ломается, выбрасывается. Сьогодні значительніше вещей до 70% неефективно. Добре, Лора, тоді питання до тебе. Чим сьогодні найперше доводиться забезпечувати, зокрема, 28-му бригаду, за, за яку, можна сказати, ти взялася і несеш відповідальність за те, щоб не все було? Ну, зараз найважливіше і найшло необхідніше, це медицина. У меня сейчас большой такой список по медикаментам. Это э, необходимость э, и в полевом шпитале 28-й бригады, потом в нескольких городах, в больницах. Там очень много ребят лежат, э, естественно, с, с бронхитами, с воспалением легких, э, с заболеванием желудочно-кишечного тракта, и, ну и там ранения. Отже, чого не вистачає? Ми з тобою, коли говорили перед програмою, це починаючи зі шприців, бинти доводиться бинти, брати, да, їх не вистачає. Так, да, угу. шприци, ну, фізраствори, просто от і до все все, все необхідно. Ліки, абсолютно всі. А як доводиться збирати кошти по друзях, по родичах, от ваша родина, наприклад, Саша? Як, як це все. Тому що зараз багато рахунків. І напевно ж багато людей думають, а куди надсилати, щоб це справді була допомога, яка дійде конкретна допомога. По друзьям, по родственникам, общаємося з родственниками ребят, которые служать. То есть, получается, у нас есть задачи, которые необходимо выполнять. Угу. Очень интересно по сельским громадам. То есть это сейчас украинская армия напоминает такую средневековую структуру, когда село выставляет своего бойца и пытается его потом содержать худо-бедно. Если это небольшие села, особенно там начиная с учебки и там часть, приходили посылки с едой, с вещами, со снаряжением. То есть люди, вот односельчане, собирались и местная громада помогала этим бойцам. А сейчас до сих пор нам привозят, у меня боец есть из Николаева, которому родственники там села, собрали, там привезли 50 кур, на, на опорный пункт каких-то вещей, матрасов, крупы, еды, то есть все это привозится. Вот и как правило нужно работать. Ну, насколько я понимаю, с людьми, которых ну, ты знаешь лично. Угу. Лура к нам приехала, мы не были с ней знакомы, она посмотрела, мы там постарались сильно не жаловаться, потом составила список ну, необходимого, который нам есть. И вот лично у меня сейчас вроде более-менее по медицине вопрос закрыт одяг, зимовый одяг, скажите что форма на самом деле далека от идеала? Есть определенные стандарты армейские, которые никто не отменял. Там, условно, бушлат выдается раз в три года. Вот. А мы работаем на технике, как пехотинцы, и верхняя одежда, бушлаты, штаны приходят в негодность, ну, если не повезет в течение там, 3 4 пяти дней. Достаточно уронить один раз в солярку солдата, чтобы потом ну, надо было выбросить с него все тряпки и одевать по-новому. Это бесконечный процесс, и э, значительную подспорье, особенно на первых порах, выполняли бабушкины свитера и все остальное, что собиралось, то есть любые тряпки для того, чтобы люди могли их просто там, как расходники менять. Но формы ну, мне Родина дала э, в учебке в начале сентября штаны и китель там, на 8 размеров больше, чем мне надо. Вот. И пока нового я не получал. Но за счет волонтеров как бы, более-менее потребности перекрыты. Понятно, что мы видим, выглядим как цыгане, а не как военные. Но ну, форма новая, теплая? Новая форма, вот как ушили, про которую говорили. Я не видел. Я новую форму не видел. Я тоже. Я ищу и везде, но я ее не видела. А Берти Окупаем. Опять с размерами, да. Очень тяжело составить централизованную э, какую-то заявку. То есть это бю бюрократический ад, когда нужно там обойти всех солдат, спросить, какой размер ноги, причем это выслушать какие-то истории про то, что у меня правая нога больше, потому что я копаю а картошку. Вот, и так далее. То есть надо собрать эти заявки, после этого отправить волонтерам. Волонтеры. Ну, то есть вот в каких-то мелочах в таких uh -huh. э, ну достаточно сложно это сделать. То есть сама структура очень сложная, и на государственном уровне сейчас э, снабжать кого-то или там на волонтерском достаточно сложно вот, в плане бюрократии, вот внутренние дела производства, не знаю, как Лора с этим справляется. я нашла выход. Я приехала, посмотрела, оценила ситуацию, собрала со всех размеры. Сколько человек ей удавалось опыта в кого, какие, есть сколько у вас в бригаде? Ну, в бригаде там много, там до четырех тысяч. Но я думаю, что Лора, ну, не меньше двух сотен человек так или иначе, ну поддерживает. Угу. Не меньше. А что до харчевания? Вот на вы Это отдельная скольки тема, очень много претензий, и по 28-ю в том числе, по поводу питания. Понятно, что ну, не жируем, но почему, вот откуда получается эта паническая информация, что солдат не кормят? Приезжает там, не знаю, взвод солдат, 30 человек, им выдается кухня, на которой можно готовить на дровах, им выдается запас продуктов. Но если им по каким-то причинам лень, или офицер не хочет заниматься, или солдаты не хотят заниматься, делать централизованную кормежку, они начинают питаться по блиндажам, ну отдельно. 10 человек там по 6 как живут а, продукты которые можно есть сразу которые там условно похожи на закуску хлеб сало лук э, консервы расходятся и съедаются моментально крупы э, овощи там и все остальное гниют а дальше получается ситуация, что вроде как бы родина привезла, эффективно на месте это использовать не могут, кто побогаче там или кому присылают, питается хорошо, ну а кто бедно, то там за собаками доедает, и, да, и отсюда разговоры о там, плохом снабжении там, и всем остальном. Есть, понятно, случаи, когда нет возможности довести продукты, есть случаи, когда там они приезжают не очень хорошего качества, наверное. Но что касается, вот, лично меня, этих солдат, которые вокруг меня, я знаю, что при нормальном как бы менеджменте внутри подразделения все, все будут сыты. Угу. Хотя у нас есть Мичман, 59 лет служит у нас, вот захотелось ему снова, ну, прапорщик по армейскому. Он когда-то подсчитал, что на 40 человек прием пищи себестоимость его была 140 гривен. Вот. Но при этом это было вкусно, сытно. У нас повар 10 лет работал в козырной карте, которую нам готовят, поэтому ну, нам грех жаловаться. Лоро, и есть проблема с статусом волонтера? Есть Вот вы говорили, что зникают волонтеры, так? Что происходит, что необходимо, какие листы, которые можно было бы брать с собой в зону АТО. Ну, было бы хорошо, если была бы какая-то поддержка со стороны государства э, в какие-то путевки командировочные, э, потому что бывают и моменты, когда на блокпостах, э, если там находится Беркут, могут в лучшем случае волонтеров отправить обратно, могут это брать просто есть такие моменты, что вот люди собрались там два-три человека, захотели поехать, то есть посмотреть mm -hmm. своими глазами, кому-то что-то помочь и допускают ошибки, потому что они не знают, куда они точно кому едут, не имеют определенно какой-то связи с кем-то, они могут попадать совсем не туда, куда надо, то есть ну, какая-то тоже определенный момент безпечності людської. Mm -hmm. Ну, тобто, можливо, есть, да? волонтерам треба об'єднуватися, якось координувати дії, так? Ну, ми спілкуємося. Mm -hmm. вот По 28 й бригаді, що в Одесі, що десь в Києві, ми постійно на зв'язку, ми знаємо, де приблизно, що де необхідно, закриваємо, перекриваємо якісь позиції. Mm -hmm. А давайте зараз назвемо, можливо, телефони, за якими можна звернутися, якщо зараз нас чують люди, які б хотіли допомогти. Можемо це зробити? Mm -hmm. Ну, я можу дати свій номер телефону. 067-996-44-5-1 Саша, а с приводу подготовки бойцов, с приводу самой войсковой подготовки, что можешь сказать? Я считаю, что мобилизация провалена на уровне военкоматов учебок Очень хаотично бойцы распределялись по подразделениям по призыву. То есть, условно, бывший снайпер, там, десантник мог запис быть записан поваром, вот, а там, деловод деловодство, как я, мог там, быть записан в десантнике. И, а, после этого, когда здесь формировались команды и приезжали в учебки, там распределялись они тоже достаточно хаотично. Почему-то в следующим образом, стоит очередь, входят офицеры из учебки и говорят, значит так, нам нужно два повара, три бухгалтера там, и одна швея. Вот, там, ты. Будешь швеей? Нет, не буду. Бросается документы, лицо. не хочешь служить, иди, иди отсюда. Человек уходит, становится в край очереди, ждет в следующий раз, когда придет и сможет пропихнуть свою специальность, потому что если он там механик, ему надо служить на технике, его не нужно переучивать. А, то же самое по инструкторам в учебных частях. А, у меня пушку преподавал ну, на боевой машине. Отличный связист. Ну, очень классный мужик, очень толковый специалист, но он не разбирается ага. в, этой, ну, в нашей технике. Он вечером читал учебники, вот утром нам рассказывал. Когда мы попросили нам дать какую-то учебную литературу по боевым машинам, нам сказали, что, как ни странно, это до сих пор секретная информация, из учебной части ее выносить нельзя, поэтому там самоподготовкой мы заниматься тоже не можем. А, и несмотря на все это, хотя кое-как мы обучились, мы приехали в часть, где такого типа боевых машин вообще нету. Вот, нас учили на командиров боевых машин десанта, а мы попали в пехоту. Вот, и оказалось, что там нету и других машин на всех, не хватает вне зависимости от специальности. Нас записывали кому гранатометчиками, кого там пулеметчиками, лишь бы занять какие-то позиции. Отправляли дальше по войскам, собственно, уже в Зонату. Поэтому, э, ну, просто ресурс, вот солдат как ресурс, вот наш мобилизационный потенциал, он использован, ну, может, на 10% эффективно. Все остальное, ну, приходилось людей переучивать, переделывать, ну, І це в степені, ну, ускладнило процес підготовки. І з приводу волонтерства Лора, як ви прийшли до цього? Адже це величезна частина вашого часу, є ж, напевно, ще робота. Як ви це поєднуєте і чому ви вирішили повністю себе цьому присвятити? Ну, почалося з майдану, а потім як багато друзів наче пішли служити, пішли добровольцями. І переживаєш, волнуєшся. Я назову это, скорее всего, чтобы не сойти с ума из-за переживаний каких-либо. Надо что-то делать. То есть ты видишь какие-то проблемы, и если ждать, пока кто-то в государстве что-то начнет делать, лучше взять и делать самостоятельно. Саша, напомню, ты тоже так само подумал. Ну, у меня было чувство стыда определенного в нереализации. Я, со своей точки зрения, сделал во время Майдана меньше, чем стоило. И, ну вот. Не знаю, может быть, это такой как бы юношеский максимализм. Я решил пойти в войска. Хотя, что касается добровольцев, небольшая ремарка. Я часто говорю, что это выглядит как в американских фильмах на тюрьмах, что все, в тюрьмах все сидят по ложному обвинению. А тут все добровольцы. Вот. Понятно, что все попали разными путями. Вот. У каждого своя история. И очень много людей, которые пришли добровольно, по тем или иным причинам перевелись или в небоевые части, или пытаются списаться по здоровью, или еще что-то. Потому что это действительно... Ну, Тяжелая физическая работа, но ну, серьезное психологическое напряжение, это не просто бегать с автоматом в атаку, а потом тебе орден дадут. Вот. То есть это такая рутина военная, достаточно сложная. И очень жалко, что очень много достойных ребят, с которыми я призывались, взрослых мужиков, прошедших, там, ну, и армию, и имеющих определенный багаж, не выдержали и перевелись или там, в строительные батальоны или еще чего-нибудь. Что касается добровольцев, тоже у меня отдельный к ним вопрос. У нас пришли в пополнение ребята из одного не буду говорить, какого, батальона добровольцев вооруженных сил Украины и в день отправки отказались ехать в, в зону. Есть... Ну, они сказали, что у них там что-то по бумагам до сих пор не решено, что-то их предыдущая командировка там как-то не закрыта, и поэтому они не хотят ехать, пока дело производства не будет закончено, но э, как бы там ни было, мы поехали, у нас на 20 столов меньше поехало туда. Вот. Ну, то есть для меня это было критично. Для меня это было критично, поэтому э, ну, тут надо взвешивать свои силы. Нужно быть не просто романтиком, который готовы там прийти и умереть за родину. Нужно быть готовым прийти и копать ямы за родину вот с утра mm -hmm. до, до вечера. А статус участника боевых действий, статус участника АТО, адже уже зараз семьи могли бы утримывать какие-то спельги и так далее? Ну, у нас, нам эти, формы 5, если я не ошибаюсь, называется, нам лично не выдали. Mm -hmm. Вот соседям нашим дали, а у нас там сводили списки, не было до конца понятно, кто приехал, кто там откосил, кто еще чего-то. И мы еще не имеем этих справок участника АТО, поэтому не имеем права ни на льготы, ни так далее. То есть, но ну, это все бюрократические проволочки, это все там мелочи, ошибки. Я получил с сентября, вот я месяц в АТО, месяц учебки, месяц в части, месяц в АТО, грубо. Я суммарно получил 4 тысячи гривен. Я получил зарплату за сентябрь за учебку, я получил, наверное, аванс за октябрь. Остальных денег у меня нету, потому что идет там какая-то сложная бумажная работа. Сейчас ребята, когда отправлялись в отпуск, это была действительно большая проблема. Как доехать из-под Донецка во Львов, вот, не получая три месяца зарплату. Как семьи реагируют, бойцы, тех, которые пошли на фронт? Это окрема такая складная тема. Эм, ну, не знаю, бабы дуры, я так скажу. Э, первая проблема, с которой я столкнулся, вот первый месяц, когда ребята попадают в армию, я не знаю, кто женщинам это подсказал, что если подать документы на развод, то мужчина передумает и вернется домой. Это очень сложно, когда у тебя нет возможности не пообщаться, не приехать домой, приходят ли документы на развод, или приходят уведомления, что умер кто-то из твоих родственников, или кому-то нужна твоя помощь из близких. Это действительно сложно. А структура организована таким образом, что там, человеку, который отвечает за солдата, проще написать, что он дезертировал, чем в нарушение каких-то внутренних там, регламентов и нормативов отпустить его домой для того, чтобы он съездил, похоронил отца, например. И, то есть это все индивидуально решалось, все это там проходило достаточно сложно, и тот уровень поддержки, который оказывают солдатам родственники, не всегда есть достаточно. Сейчас перед отпусками один из таких самых страшных вопросов, который я услышал, когда солдат спросил у меня, обязательно ли идти в отпуск он не хочет ехать домой, он не хочет видеть свою семью, у него есть какие-то там сложности, ему проще там, продолжать а, жить в этом блин в яме в блендаже, да, и не ехать домой, не решать там проблемы, какие-то вопросы, которые возникли у него. Тут это -то такая образа, что что он оставил семью и пошел туда? Он просто ожидает поддержки и понимания его. я с точки зрения родины образа, что пошел туда. Ну, я думаю, это эгоизм. Просто когда мы за кого-то переживаем, да, мы в первую очередь лелеем свое чувство. Вот. А то, что необходимо, вот, ребята, им необходима поддержка, понимание, и они в этом очень сильно нуждаются. То есть не надо звонить, не надо плакать, не надо слезами душить, ребят. Им так как бы нелегко. Угу. У меня вот один из бойцов, его призвали, дочери было две недели. Вот, и ну, для него это такая серьезная была травма, потому что ему жена присылает фотографии, а ребенок каждый день уже другой. Вот, он растет, он меняется, а у него нет возможности посмотреть. И ну, понятно, что все мы чем-то жертвуем, и э, ну, действительно это важно. Вот поддержка, какие-то формы искать но нужно, слава богу, есть мобильная связь, хотя она официально, наверное, запрещена, все-таки, как во всех армиях мира, но есть возможность общаться с близкими, общаться с родными, но значительный прессинг есть из дома. Не всех поддерживают родители за то, что они пошли в армию, у некоторых есть там родители про российские взгляды, некоторые мамы любят рассказывать, ушел в армию, сейчас умру, а потом у них инсульт, ну и боец как бы на себя это все меряет. Ну, это сложно, но это вот часть того испытания, которое должен пройти каждый. И есть запытание до Алло. Треба, я вважаю, зрозуміти цьому суспільству, що йде війна. А в нас в одного для одних війна, для других станції, свята, кастинги, те, що розказують журналісти, що під час Ленинградської блокади радянські керівники є агресивно мандарини. Вони хотіли б відвідати їде до Кабінету міністрів Верховної Ради, подивитися, як їдять там. Дякую, вот вы... Можно я тогда начну? По <рекун> поводу столовой там, Верховной Рады или Кабмина, мне не важно, чем они питаются. Внутренней мотивации мне достаточно. Я не считаю, что все должны носить траур, вот если я ушел воевать. Вот у нас с Лорой был разговор, как только мы познакомились, вот она очень переживала и говорила, ну как это вот тут, в таких условиях, а там в Киеве все гуляют, все ходят, там у них все хорошо, там ходят по кабакам. Я скажу честно, мне приятно приехать в отпуск, переодеться и пойти посидеть в таком же кабаке. Мне приятно вернуться из там, ситуации какой-то более-менее экстремальной в ситуацию здоровую нормальную честную где а, не нагружены проблемами люди где можно спокойно посидеть там пообщаться а, то есть у меня нет какой-то обиды а, что касается разговоров там политики жируют, там команду еще а офицеры умирают в окопах ну да у нас такая работа и я не вижу честно никакой проблемы в этой, и я не думаю что всем нужно там затягивать животы то есть нужно понимать нужно давать что идет война, что а, большая нагрузка идет, наверное, больше, чем на солдат, на волонтеров, потому что от солдата ничего не зависит, он где стоит, там, там, там и стоит. Вот. А волонтеры нужно принимать ряд решений, искать ресурсы, находить, и главное, распределять их, принимать решения, кому вот из этих мальчиков ты сейчас отдашь шапку. Вот кто будет ходить без шапки, кто, вот, а кому ты отдашь? И это смотреть, тяжело. оценивать человека, отправят ли он эти шапки домой, чтобы там их продали, и там, не знаю, заплатили кредит, который у него не заплачен, потому что зарплаты у него нет, или ему действительно нужно. Лора, это тяжелый выбор, распределить помощь. Очень ну, важкий выбор. Каждый раз, когда вот ездишь, вроде бы забиваешь машину, и вроде бы такая радость, ты везешь уже, вроде бы кажется, вроде бы много везешь. Приезжаешь, смотришь, а это совсем чуть-чуть. И едешь обратно, летишь, и сразу же с этими мыслями, с этими же списками, с этими размерами. То есть это какое-то нескончаемое. Тяжело. Вот, ну и солдаты тянут под себя все. То есть это все хозяйские дети. Вот. Мы выезжали, когда из нашего полевого лагеря в Херсонск, в Николаевской области. Вот. Мы там благодаря моим друзьям с Петра и Мазепа закупили достаточно много инструментов и всего остального. И закупили там 300 метров кабеля для генератора, чтобы провести в блиндажах свет. И когда мы приехали туда, оказалось, что кабеля нет. То есть мы разошлись там по трем взводным упорным пунктам. И оказалось, что мы не можем найти кабель. И есть какие-то детали, которые непонятно куда делись. А потом поездив, мы обнаружили, что под себя, люди подгребли это все дело, вместо того, чтобы раскинуть там по 100 метров на каждое подразделение, кто-то зажал себе там все 300, вот, но зато там у него как на высоковольтных проводах там в 6 рядов все это идет. Другие там нахватали чайников, которые с краю уезжают, не имея ни одного тройника, ну, не имея возможности приготовить себе чай. То есть вот распределение внутри вот солдатского коллектива, оно тоже достаточно, ну, большой проблемой является, вот, и... Но о чем говорить, если человек там вырос, там, родился в неблагополучной семьи и не никогда не держал в руках 100 долларов, а теперь ему волонтеры привезли там а, термобелье, которое стоит 100 долларов. Вот он же ну, не знает, что привезут ему еще, что сейчас кому-то нужно. Он просто заберет и себе положит в сумочку и, и будет под себя подгребать. Слухаем его вас. Алло. Алло. Алло, слухаем. Доброго дня. Доброго дня. Да. Будьте добры, скажите, я бы вот хотел знать, вот сейчас вы говорите про волонтеров, про допомогу. А скажи, держава, что, закинула, загони армию. Я Бирюкова когда-то пост читал, там, может, с месяц назад, я могу ошибиться цифрами. По-моему, у нас там на уровне 1% было материальное обеспечение войск в течение там последних лет. Сейчас со всеми там собранными деньгами, со всеми там увеличениями сигналами и так далее, по-моему, вышли на 20% от потребностей. Ну, то есть все очень просто. Мы сами не платили сначала налоги, а теперь почему-то жалуемся, что у нас там гнилые бушлаты и мыши поели противогаз. Автомат, мне не говорю, дали это. технику, пусть и убитую, uh -huh. ну, худо-бедно мы ее починили. Вот Родина мне дала ремень с бляхой. Ну, в принципе, ну, А более... какие? Не знаю, я один раз прошелся, они потом разлезлись, но... Ну, то есть, ну, у нас нет ничего другого. Нельзя огульно обвинять правительство в том, что там что-то зажимается на складах и так далее. Хотя вот новую форму, по идее, нам должны были дать, но по каким-то причинам нам не досталось. То же самое, что касается, не знаю, канадской этой гуманитарки, которая делается на государственном уровне. Я не видел. Ну, mm -hmm. то есть, это как вот Дед Мороз, ну в это надо верить, и тогда может тебе что-то подарят. Но я пока ну, не видел никаких таких вот, стратегических государственных закупок или получения волонтерской помощи, до меня не доходило ничего. Дякую. На жаль, наша програма завершилася. Спасибі, що ви прийшли сьогодні. Спасибі, Саша. Спасибі, Лора. Сьогодні нашими гостями був а, журналіст ведучий ТРК Ера, солдат 28-ї бригади, заступник командира взводу Олександр Золодько і волонтер 28-ї бригади Лора Юшкевич. Дякую, що ви були з нами. Випуск провела Ольга Ксьонс. До зустрічі. Наслугу нас.